Ставить? Что снимать надо? Видео мне надо, видео. Видео я снимаю, Вика. Вот это сюда. Здесь, Надо пощелкнуть клапанами. здесь распред делали, распред заменили, но не втулили. Он не втулен. Распред, если меняется распредвал, значит его нужно втулить под новый. Он здесь тоже люфт имеет. Тоже своеобразный будет давать стук. Вот, клапана, направляющие втулки не менялись при последнем ремонте. Вот, допустим, наглядно сейчас мы вот так возьмем. Вот поставим. Видите, ход его. Он болтается, он будет масло жрать. Не, ну масло не хорошо. Ну будет, значит. Расход тоже мало. Вот. Что еще? Пальцы. Пальцы. Здесь тоже имеет люфт. Надо менять. Вот, на руку ощущается, что он гуляет там. При нагреве он тоже будет стучать, давать стук. Поршневая, мененная, вроде новая, но вот видно риски. Мотор был перегретый. Вот. Видно, что его поджимало уже. Ну вот и все. Что здесь еще? Здесь остальное все нормально, кулачки в норме. Вот эти трубки тоже к замене. Они уже гнилые, сгнили. Вот это меняется. Термостат под вопросом тоже, наверное, будет меняться. По-хорошему.